90 человек оркестр, представьте себе. А виолончелисты, они летят, они не сдают инструмент в багаж. То есть на одного исполнителя, на одного солиста оркестра два места покупается. На одном кресле сидит музыкант, а на втором виолончель лежит. Вот вы, да, что пьет, да, потому что это безумно дорогие инструменты. У них инструменты подобраны, они имеют хорошие очень цены. Вот, и они уже привыкли к этим инструментам. То есть привести, чтобы продать зал и окупить это все, это просто нереально. Это цена билетов будет там, по-моему, тысяч по 15, если не меньше. Очень дорого. Поэтому есть программы правительства Оренбургской области, которые позволяют субсидировать приезда таких коллективов. И если сегодня, вот, как в прошлом году и вот на следующий год, такая нормальная ситуация будет складываться, то эта субсидия, в части этой субсидии, она позволит покрыть часть расходов этим коллективам. И два концерта они дают в Оренбурге, один концерт в Орске. Или же сразу в Орск полетают, дают здесь концерты, а потом в Оренбург их перевозим. То есть у нас появляется эта возможность.